Игра от создателей таких хитов, как DLC Fighter 5, Японский Ведьмак и Resident Milf. Игра, в которой выучить все комбинации сложнее, чем выучить боевое искусство в реальной жизни. Игра, которая без проблем заменит вам Spotify. Встречайте! Devil May Cry 5. Погрузитесь в атмосферу обычной российской общаги с разрухой, тараканами и резнёй внутри. Попытайтесь понять, как за ночь посреди города появилась огромная новостройка, в которой сидит гигачат. Вспомните, как в детстве вы пиздили крапиву палкой и используйте эти навыки в борьбе с повсюду разросшимся борщевиком. Решите вопрос с биполяркой Анонимуса. Встретьтесь со старыми друзьями. Илюха, сукин ты сын! Здорово! И заведите новых. Одной из фишек игрового процесса Devil May Cry 5 является система оценивания. Она работает так же, как в любой американской школе. Больше киллов, выше оценка. Блять, что за хуйню я сказал? В данной игре разные персонажи предлагают свои тактики ведения боя. Сражайтесь мечом со встроенным двигателем от газонокосилки вашего деда и меняйте протезы рук, чтобы получить эффект, который подходит именно вам. Станьте дрессировщиком и отправьте в бой животных, спизженных из цирка. Или же просто расслабьтесь и кромсайте огромные толпы демонов мотоциклом. Но вообще, не важно, какой стиль боя вы предпочитаете. Главное, что абсолютно перед каждой миссией у вас в голове будет только одна мысль. Я сейчас убью всех, блядь! I am the storm that is approaching. В ролях. Мото-мото. Змей Горыныч, Морган Фриман, Канеки, Билли Джин насрал в кувшин, Эдвард Руки-Ножницы, Ярик Вадилана. Devil May Cry.